Сегодня, наконец-то, температура с плюс 30 опустилась до плюс 22. Нам стало холодно, мы решили греться. Сегодня идем в лес и рубим пальмы. За мной. Мы пришли в лес, начинаем рубить не пальмы, а то, что не нужно для пальмы. Мы не уничтожаем, мы только все облагораживаем. Это сушняк, от которого костер загорится, как будто бензином посыпали. В России березки, а у нас пальмы. Но пахнут замечательно. Кокосами, бананами. Идем в костер несем. Нарубили пальмы. Но поджигаем так, как во всем мире. Газом. Русская душа в Южной Каролине. Костер из пальмы. Как вам? Напишите в комментарии. Америка большая, но костер по-русски это круто.